Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале Вкусная еда с Хадиджей. Всегда хочется приготовить что-то на праздничный стол, чтобы не занимало много времени, а было вкусно и сытно. И сегодня как раз тот самый случай. Мы будем с вами готовить отличную закуску холодную из лаваша. Давайте начнем приготовление. Нам нужна мягкая часть. Убираем пеньки и нарезаем мелко. Укропчик свежий. Нам нужны слайсы из огурца, тоненькие. Это можно сделать вот такой овощерезкой очень легко. Сейчас будем откидывать эти язычки огурца обязательно на полотенце. Видите, сколько сока. Бумажное полотенце и выкладываем слайсы огурца и промакиваем сверху. Лапу впитала и освобождаем от бумажного полотенца. Готово. Два зубчика чеснока пропускаем в емкость. Измельчить нужно. Три ложки майонеза. У меня домашний, как я его готовлю, у меня есть видео на канале. Я оставлю ссылку под видео в описании. Добавляю одну ложку сметаны. У меня 25 жирности. Добавляю 1 четвертую чайной ложки соли, 1 четвертую чайной ложки черного молотого перца. У меня вот такие плавленные сырки. Сколько у меня пойдет, я вам скажу. Нам сейчас нужно их растереть. Можно через терку, можно просто вилкой растереть. Сюда очень хорошо подходит российский плавленый сырок «Дружба». Так, чтобы нежно было. Так, добавили пока 5. Сейчас буду все смешивать и смотреть. Растираем. До пастообразного состояния нужно растирать. И сейчас сюда же в крутую сваренные яйца натираем. Где-то 3-4 яйца у нас пойдет. будем смотреть по консистенции. Какая получается консистенция. Не должно быть слишком густо. Ну и жидкая не должна быть. Все смешиваем. Еще одно яйцо добавляем. По итогу у нас пошло 4 яйца. Все смешиваем. Вот сейчас посмотрите, какая у нас получилась масса. Пастообразная. Еще убеждаемся, что нигде нет у нас кусочков плавленного сырка. Все нормально. Все собираем со стенок. Я попробовала на соль, на перец. Отлично все. Ничего не убавить, не добавить. Все, готово. Нам понадобится два лаваша. Я убеждаю, что нижний лаваш без дырочек, так как он будет завершающим. И вот такие вот два длинных лаваша. Сначала работаем с одним. Я визуально начинку делю на две части. И разношу сейчас по всему лавашу. Тоненьким слоем. Много начинки не должно быть, потому что у вас лаваш сразу размякнет. Итак, у нас этот слой готов. И сейчас мы сюда выкладываем огурцы, подготовленные. Вы напишите, пожалуйста, в комментариях, какое наполнение любите вы. Мы с мамой готовили разные рулеты. Это очень удобно, это очень быстро. Здесь тоже этот рулет будет очень красивый в разрезе. Можно редко класть слайсы огурцов. Можно чуть-чуть поближе. Мне с морковью тоже очень нравится. И сейчас сверху второй слой лаваш и также наносим начинку. Для скрепления рулета мы в конце вот здесь вот так вот смазываем. Здесь у нас рулет будет завершаться. И сейчас посыпаем укропом. Вот так вилочкой все распределяем, чтобы было равномерно. Я буду использовать вот такие сардины. Я уже масло слила, сейчас выкладываю. И вот так вот выкладываю вдоль по лавашу. У меня сардины очень крупные, поэтому я немного подальше друг от друга очень вкусно также со шпротами. Я приняла решение разрезать их пополам, потому что они очень большие, так чтобы у нас не было бред громадным. Вот так очень эстетично получается. И сейчас сворачиваем. Заворачиваем в пищевую пленку и сейчас на твердую поверхность и отправляем на 2 часа в холодильник. Итак, дорогие друзья, закуска получилась очень нежная, очень вкусная, сытная. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Эта закуска будет отличным дополнением на праздничный стол. Я думаю, порадуются ваши гости однозначно и попросят у вас рецепт. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Не забудьте про комментарий и подписку. Впереди еще ждет много вкусного и интересного. Не прощаюсь с вами. Говорю лишь до новых встреч на канале Вкусная Еда с Хадиджей. Пока-пока!